Здравствуйте, коллеги, друзья. Очередной каминчик. Забацали мы с Борисом. Вот. Сейчас мы собираем манатки, уезжаем. Вот такого плана. Заказчик приедет только через месяц и вживую это увидит. Мы с заказчиком решили в целях экономии шамотного кирпича подобрать второй цвет. Вот пришлось мне этим заниматься. Ну, моя фантазия остановилась на непонятного цвета кирпиче. Это не шоколад, это не коричневый цвет. Есть с ним оттенок интересный. Вот, ну, зато он и экономный, и чуть-чуть ярче. Ну вот и все. Собираем манатки и уезжаем. Парам-парам, парам-парам. Все, друзья. До встречи.